Пацаны, всем здорово, вот такую пачку мне уже вывели. Здесь очень много, кто знает сколько здесь, пишите в комментариях. Но я думаю, все знают. Так, кстати, ну, все настоящие. Так, а то пишут в комментариях, вот там напечатал. У меня даже принтера нет печатать, блин. Так, ну что, в обезьяну, давай в обезьяну. Посмотрим, что навалит. Очень интересно прям. Так, 6 тысяч у меня на балансе. Посмотрим, что можно с этого поднять. Так, не знаю, по максималочке, что ли, достануть. Так, звук. Где звук? Так, звук есть, отлично. Че, давай. Хотя не, очень сыкотно сейчас 6 тысяч проебать. Давай вот так. Так. $125. Ну, пока что-то вообще мелочь какая-то. Надо, наверное, было по максималочке крутануть. Давай сейчас еще подниму. Блядь, 900, короче. Попробуем 900. Так, 900. Очень страшно, блядь, сейчас. 2000, 2300. Нормально. 700, 3700. Ха, пацаны. Тащим. Свыше десятки поднять, и в принципе можно сваливать отсюда. 2000 еще. 3. Отлично, пацаны. Бабос поднимается. Вообще на изи. 3000. Так, кстати, кто хочет Vulcan Star, ссылочка в закрепе, в комментарии. Там прям сразу регаешься, можешь уже играть, там есть демка, ну и так далее. Можно пополнить, соответственно. Косарь. 2500. Блять, пока дает, не буду останавливаться. Как только перестанет давать, то сразу выйдем. Вот уже оп, не дает. 200, понятно, можно выходить, короче. Потому что, блядь, деньги проебываются очень сильно. По такой ставочке 2000. Ладно, пацаны, я выйду, чуть попозже зайду. Посмотрим, что даст. 11740. Так что вот такой балансик. Вот такая пачечка. Все, пацаны. Короче, через часов 5 я снова захожу и играю. Посмотрим, что даст. Но уже в другой игровой автомат какой-нибудь. Какой, пока не знаю, не скажу. Всем удачи и пока.